This is our first star, first ambassador of the company in Nigeria. And this is Christian van der Bieber. Hello, everybody. Кристиана мы назвали звездой, и считали, что наша звезда – это алмазная. We have called Christian a star. We have called Christian a star, and we have called him a diamond star. Christian, you have echo. I don't know what I must do. И когда Кристиан начал работать, когда он ездил в Нигерию, стал амбассадором, можно сказать, что эта звезда прошла через огранку, и сейчас мы называем Кристиана нашим бриллиантом. So Christian used to be a raw diamond, but after working in Nigeria, he became a really sparkly cut diamond. Пожалуйста, Кристиан. Кристиан, the floor is yours. Okay, I hope that you have not echo now. So, I'll start my presentation. You hear me clear? А слышно ли меня четко? You see, I hear my voice through you also. Okay, thank you. Are you listening on speakers? Yes, I hear now. I see everybody is clear. Turn off this. Turn off the speakers, just headphones. Open. So, I welcome everybody here in this meeting room. Я хотел бы поприветствовать всех, кто здесь присутствует. I can't hear you anymore. No sound coming from you. Speaker, because otherwise I have double, but I don't know what I must do now. This is one. You hear a double or not? When I am talking, your speakers into your microphone. Okay, good. I stay on the moment in a hotel because my internet was going away in my home. The only problem is, I think that. Just listen to everyone on speakers on your computer. Otherwise, my voice is double. Then you have to turn on echo suppression in Mirapolis.
Okay. It's okay now? I can hear you. Okay. Let me try to talk. Yes, well, no echo. Talk. Great. So, everybody, welcome here in this meeting from cold market to hot sales. Итак, добро пожаловать всем на обучение из холодного рынка к горячим продажам. Now in this hotel, it is 36 degrees inside because we closed the echo. И поверьте мне, как раз очень горячо и жарко здесь, в этой гостинице, где я остановился, 36 градусов внутри, потому okay. что кондиционер отключили. I'm Mr. Christian van den Wyvert. Итак, but меня зовут Кристиан ван дер Вайвер. I'm ambassador for Nigeria. Большинство из вас знает, что я являюсь амбассадором компании Нигерии. This woman Laura Akoma in Nigeria. И 20 марта я женился на вот этой замечательной женщине Лора Акома из Нигерии. Because otherwise many people won't stay there, and I have not so many places because in this problem I can only invite 10 to 20 people, and it was not important to invite more people with the coronavirus. Я все это хранил в тайне по той простой причине, что при нынешних условиях много людей пригласить нельзя, и все, что можно было, это пригласить so, только 10-20 человек. On the moment, I'm very happy. The only thing is, I won't come to Europe, and I cannot more go flight, because the flight is cancelled already to end of May. И я очень счастлив, конечно, в Европу я прилететь не могу, потому что до конца мая все рейсы отменены. Echo again. Oh, I do nothing. I have changed nothing on this moment. So, the old way and the new way. Обсудим наш старый путь и новый путь. Is that we won't go to chance and must go to chance. Старый путь нам нужно полагаться было на шанс. Everybody must now come in the new way. This is for everybody a new rule now. Но новый путь это что то, к чему теперь призваны все. Придется всем so, пользоваться новым путем. After the start from the coronavirus in December 2019, после начала коронавируса в декабре 2019 года, the same than before. Мир уже никогда не better, будет прежним. Better, better and better. Будет становиться только first, лучше, the people лучше, go more лучше. Take care for themselves. Потому что люди. Is that we go see and all the governments go see that we must change something in the world. I think my translator is gone. Yes, also the problem with the internet. And раз, два. Слышно меня? Okay, you're back. Okay, this then I say that yes, some okay. I say that we go change in the world and it go better and better because the governments go decide now also that we must change things in the world. Я говорил о том, что теперь после коронавируса мир вынужден будет меняться только к лучшему, лучшему и лучшему, потому что правительствам придется взяться за эти перемены. The old way was the dark side, and the new way going to the dark side.
the old way is the dark side, and the new way we go creating more grass, more green, more beautiful planet. Старый путь вел нас к темным временам, но новый путь он приведет нас к более зеленой планете. Pollution, no more land, we have many fuel, diesel, gas, and many traffics on the road. При старом пути все вело к загрязнению, к тому, что у нас становилось все меньше свободной земли, к потреблению все больше ископаемого топлива, к огромным пробкам на дорогах. Now in the new way we have more healthy, more green land, more natural, more safety, and of course new transport technology. А новый путь ведет нас к большему здоровью, к зеленой земле, больше природы, больше безопасности и, конечно, к новым транспортным технологиям. For Skywell community, the most easy time for everyone to come now to the green world and to the safe world. И для Skyworld Community теперь будет гораздо проще привлекать всех в эту тему более зеленой земли. Now, we go start. Are you struggling to prospect and recruit new people into your network marketing business? Начнем вот с чего. У вас есть проблемы с тем, чтобы искать новых клиентов и набирать новых людей в свой бизнес сетевого маркетинга? Looking, if called one bring new person in each month was a long time ago, and I learned to do it correctly. Я помню, как мне казалось, что мне сильно повезло, если я мог привести одного нового человека каждый месяц, пока я не научился, как делать это правильно. When you learn how to become a professional networker. Искренне. Делать это искренне и делать это этично. Когда вы научитесь, как стать профессиональным сетевиком. Showing your business like an entrepreneur. And there is a shift that takes place in your mind. You go see. Для этого нужно к своему бизнесу относиться как к предпринимателю. Должна произойти определенная перемена. You stop chasing people and you become a magnet for success. Вместо того, чтобы гоняться за людьми, вам необходимо стать магнитом для успеха. This is a combination of mindset and skill set. И перемена, которая необходима, является сочетанием перемены мышления и перемены набора навыков. И мышление, и навыки. И мышление, и навыки должны всегда меняться одновременно, если вы хотите стать успешными в этой профессии. A mindset is very important. Christian, I'm sorry, the administrator asked me to tell you that over your picture there is a section setting, and then there is a section microphone and sound, and there is echo suppression, and you have to place a check in echo suppression. In my setting of your settings. Your settings. There is this cogwheel over the pictures, which is settings. And if you press on the settings, and you find the settings of the microphone and sound. Yes, and there is echo suppression. Echo cancellations. And okay, echo cancellation. You have to put a tick on. There. This is thing on. You stay on. Yes. This is on, but there is still much echo all the time. Он это сделал, но у него все равно идет эхо. Okay, let's continue. We can't do anything about it. Okay, good. So, first of all, what you need to do is get right what is very important to work in social media. Так, первое, что нам нужно понять.
Итак, первое, что нам нужно понять, что очень важна работа But в соцсетях. Not meaning that you're not more can go work in street, hotels, cars, taxis, restaurants. Is everything coming back? Но это не значит, что теперь вы никогда больше не будете работать на улице, в гостиницах, в такси, в общественном транспорте и так далее. Будете, But это все тоже вернется. It's very important that you learn this strategy. Но на данный момент нам очень важно научиться Because вот every этой business стратегии. Without planning of a goal is not working. Во-первых, любой бизнес без планирования цели. Before I start with my cold market on the street, I have always a goal. A long term, a middle term, and a short term. Прежде даже чем идти находить клиентов на улицах, я всегда ставлю план. Краткосрочный, среднесрочный and и долгосрочный. I've learned to create a vision board. И что я научился делать, это доску моего видения. Vision board will give you a special mind that you create, and what you want to create, you see it every day, and you come to this special moment when you see it every day. Такая доска помогает вам сфокусировать свое мышление на том, чего вы хотите добиться. Проходя мимо нее, подходя к ней каждый день, вы это видите, и ваше мышление фокусируется. На следующей неделе всем, кому это интересно, я предложу обучиться тому, как сделать okay. такую доску. If you want to talk with people everywhere, you can ask one open question. Для того, чтобы завести разговор с любым человеком, что можно сделать? Задать один открытый вопрос. Always start with to ask, my name is Mr. Christian, what is your name? Начните всегда с того, чтобы представиться. Скажите, меня зовут Кристиан, а вас Lucas of Marie is not important. I give now the name Lucas. И человеком отвечает, что его зовут Лукас или Мария, неважно. Ну, сейчас для примера возьмем Лукаса. Lucas, are you married with your job or are you open-minded? И тогда вы можете сказать, например, Лукас, вы женаты на своей работе или вы все-таки открыты к вариантам? И большинство людей When говорят, say, я открыт. When you say I'm married with my job, then it's more easy because then you can say I have something very special for you in your job. Если же человек говорит, я женат на своей работе, тоже можно сказать, о, замечательно, у меня есть кое-что очень интересное, при том, When что вы можете оставаться на своей работе. You can say very easy, okay, give me your phone number, your email, and I call you later back. А если человек говорит, что он открыт, то вы можете тоже сказать легко, о, пожалуйста, дайте мне свой телефонный номер, Because и я вам отзвоню позже. I won't introduce you in my company, and I won't promise you anything, but I won't find together each Another way in a new solution, and I want to create with you new ideas. И вы можете сказать, я хотел бы познакомить вас с моей компанией, но я не буду вам давать никаких обещаний. Я просто хочу, чтобы мы с вами вместе занялись поиском новых идей. Okay, good. I give you my WhatsApp number because I want to build new technology of transportation that stops all the problems in the world. Или же вы можете сказать, хорошо, я дам вам мой номер в WhatsApp, потому что я занимаюсь построением новой технологии транспорта, которая остановит проблемы во всем мире. Video to this person and what your company creates. И смогу вам затем отправить разные видео, где будет видно, чем именно занимается моя компания. From this person an email or a telephone number. Но что важно, это всегда заполучить контактные данные человека, let's, email let's, или телефон. Before I coming to here now, in the hotel. Прежде чем я пришел сюда, в гостиницу. Прежде чем я пришел сюда, в гостиницу. Я разговаривал с таксистом. If you want to be a minister, how you want to solve your problems here on this road? Я ему задал вопрос.
Я ему задал вопрос. Если бы вы были министром коммуникации или транспорта, как бы вы решали проблемы на этих дорогах? The point is, many of these people start to talk about many, many ideas how they want to solve the problem. И вы знаете, в этот момент довольно многие люди сразу начинают просто забрасывать вас разными идеями, как можно было бы решить проблемы. I have a company that create new technology. Where I advise you, yes. Later you can say to this company, to him, I have a company that create new technology. Where I advise you, I will give you think how we can build this solution here in your country. И позже вы можете тогда уже этому человеку сказать, а вот я участвую в компании, которая создает новую технологию, которая могла бы также создать что-то подобное в вашей стране. Может быть, я мог бы посоветоваться с вами him, по этому поводу. Give him two solutions, when you give him two solutions, and you let see him a video, a small video, with only what he see drive it, you blow his mind away from all these people. И у любого из этих людей, когда им показываешь даже небольшое видео с возможностью решения проблем на дорогах, у большинства этих людей просто происходит взрыв сознания. And always then later you say, okay, I give you this movie, give me your telephone number and your email address, and I contact you, and later I let see you the possibilities, how you can come in this business. И потом вы говорите, хорошо, я могу вам и это видео переслать, или дайте мне, пожалуйста, свои контактные данные, и я тогда позже обращусь к вам и скажу вам, как вы тоже all можете what, во всем этом участвовать. Can say to you is, I'll get back to you, and you say... И, конечно, человек может вам ответить, я сам вам отзвоню. Что же вам на это сказать? I'll get back to you. You'll hear them again. Что происходит, когда человек говорит, я сам вам отзвоню? Отзвонит ли он вам когда-нибудь? One month later, it's the same that you won't always think about it. Или через месяц он вам отзвонит? Нет, на самом деле происходит то же самое, как когда человек говорит, вы знаете, я об этом просто подумаю. Now, it is important that you know how you must handle this objection. Вы знаете, очень важно вам знать, как с такими возражениями справляться. Because first of all, you don't know what exactly what is the truth. Is it the truth, yes or no? Потому что на самом деле вы не знаете, что стоит за этой фразой, что лежит в ее основании. And you say, we always direct to them, direct in the front of them. You ask the prospect one very simple but direct question. И для того, чтобы добраться до сути проблемы, что там скрывается за этой фразой, вам всегда нужно очень прямо задать конкретный прямой what вопрос. What will it take for you and I to do business today? Спросите, что потребуется для того, чтобы мы с вами могли заняться бизнесом Now, прямо you hear сегодня? From him many reasons. И тогда вы услышите в ответ уже настоящую say, I need this information, I need reference, I need a plan, I need talk to someone, I need to see when I'm free. Человек может вам ответить, о, мне нужна вот такая-то информация, или мне нужны вот такие-то справочные материалы, или мне нужен план, или мне нужно с кем-то переговорить, или мне нужно посмотреть, когда я буду свободен. The only thing that I want is I want the truth. Какой бы ни была его реальная причина, все, чего я хочу, это правда. Now, you can go look and talk about the practicable problems. Зная правду, вы уже можете на практике решать конкретную Handling проблему. Handling the objections. Справляться с конкретным возражением. I'll get back to you and you say... Клиент говорит... Я сам к вам потом обращусь позже. И что so вы ему отвечаете? Is it the term, or is it the price, or is it the money? What point of the deal you don't like?
Вы говорите, сэр, а в чем именно проблема заключается? В условиях, в цене, в деньгах? Какая часть этой сделки вам не нравится? То есть суть в том, чтобы выяснить, какова реальная another question. What you can say when he say, I cannot believe that you will build this in my country. I cannot believe that you go build this in my country. Например, как отвечать на такое возражение? Я не верю, что вы сможете построить Because это в моей стране. In a cold market. Потому что вы находитесь на холодном рынке. It's not important that we build in your country or not. И вы можете сказать, совершенно не важно, построим ли мы это именно в вашей стране. We build now in the Emirates, in Sharjah, and we go build in Dubai. Мы на данный момент строим в Эмиратах, в Шарже, и дальше будем строить в Дубае. The most important Dubai. Is that you can invest in a technology that keeps your profits from all over the world. Что здесь самое важное, это что вы можете инвестировать в такую технологию, которая будет приносить And not вам only прибыль about со всего your мира. Company. Поэтому дело не только в вашей стране. When your country in the future go see this, we go follow. И поверьте, когда ваша страна в будущем увидит все это, она тоже последует этому примеру. Give me your name, your phone number and your email, and I sent you to prove what I say to you, that I prove it, that it is true, and I give you a free account. Дайте мне свое имя, номер телефона, email, и я отправлю вам все необходимые доказательства и зарегистрирую для вас бесплатный вход. Because I don't sell nothing on the moment. I say to him, I give you information, I give you a free account. And there you can find all the information. На данный момент я ему ничего не рассказываю. Я просто говорю, что мне нужны ваши контактные данные, я дам, сделаю Another для вас бесплатную регистрацию. I think that I go lose money. I lose it a lot before in other investments. Другое возражение. Человек говорит, я боюсь потерять деньги. Я уже терял деньги в других I'm happy that you not more can lose, but you lose before. Вы можете сказать, я рад, что вы не сможете теперь уже потерять больше, чем когда-либо That's потеряли. That's now the opportunity to invest in a technology that changes everything in the world. Потому что теперь вы можете сделать вклад в такую технологию, которая you think изменит that your весь мир. Now on the moment close their eyes after this coronavirus period and not go invest in new transport technology in the world? Неужели вы думаете, что после всего, что сейчас происходит с коронавирусом, ваше правительство не захочет потом заняться вкладом в новый вид транспорта по faster, всему миру? Cleaner, safer and eco-friendly. Такой транспорт, который будет передвигаться быстрее, который будет чище, безопасней, дружелюбнее к природе. И как всегда, самое главное, вы говорите, пожалуйста, дайте мне свое имя, телефон, имейл, и я отправлю вам всю информацию по вашему вопросу и дам вам бесплатную регистрацию. Because I can give 100 things, but I give you on two more what I hear many times. I don't have time because I have another job. Я разберу с вами еще только два возражения. Я мог бы разобрать сотни возражений, я много их слышу, но я разберу еще только два, которые чаще всего слышу. Итак, одно из них, у меня нет времени еще на одну работу. I can prove you that you can stay closer to your family. Тогда вы можете сказать, я вам могу доказать, что вы сможете больше времени проводить со своей семьей. That you have the same amount of money like now. При этом зарабатывая то же самое количество Or денег, как сейчас. When you see that I can give you an opportunity that you can make three times more money than now, that to work with you, you won't give it a chance? И когда вы увидите, что
И когда вы увидите, что вы можете в три раза больше зарабатывать денег, чем сейчас, неужели вы не захотите сменить свою работу? Give me your email, phone number, I sent you a video, and I can prove it. Also, if you want, to your wife, I can make an appointment together. Give me two dates, this day or this day, and we come together and we make an appointment. И опять же, как всегда, дайте мне, пожалуйста, свой email, телефонный номер, и я отправлю вам видео, которое вам все это может доказать. Если вам нужно, чтобы что-то доказать своей жене, давайте назначим встречу, какое вам время больше подходит, это или это, и я, мы все это сможем рассмотреть вместе. Always to him, ask him, what is the most easy for you, in the morning or in the evening? Я всегда так спрашиваю, как для вас будет проще, утром или вечером? This evening, tomorrow, 6 o'clock, I have time. И тогда вы можете сказать, вам повезло, в это время, завтра вечером у меня есть время. And the last one that I want to say to you is, I see it on internet that you say this is a scam. Последнее возражение, которое мы с вами рассмотрим. Я видел это в интернете, это все мошенничество. And you think that Google is a scam? Before Google was Google, we said it from them also. Вы тогда можете сказать, а как для вас, Google тоже мошенничество? Потому что до того, как Google стал тем Google, который мы знаем сейчас, их тоже рассматривали как какую-то мошенническую схему. Before Huawei, this is a telephone. This is a scam. Now it is your phone. Раньше тоже о компании Huawei, которая сейчас является известным телефоном, тоже думали, что это какая-то мошенническая схема, но на сегодня это реальный телефон. You think Skype community is a scam? Вы думаете, Sky World Community это мошенническая схема? No, but okay, then we must tell to the people that it is real. Нет, конечно, и мы можем показать им, что это and реальность, you, а now не схема. Give my email, phone number again, because never go away if you not have on the person a telephone number or when you not have an email address together. I need things from this man. Not give only your card and later run away. И тут опять вы говорите, дайте мне свой email, телефон, имя, потому что никогда не уходите со встречи, не получив этого. Нет толку, что вы дали свою визитку и дали человеку убежать, не дав вам свои контактные данные. Why do your customers and prospects lie to you? Почему ваши клиенты или потенциальные клиенты вам врут? Why prospects and customers lie to you is because you have fear. Because you have been shaded before, or because maybe you are not good appearance, maybe you look not good to him. Причин может быть много разных. Они могут бояться. Возможно, кто-то прежде их уже обманывал, или просто вы нехорошо оделись и неправильно выглядите. Very important is you also go you on the street, see that you dress yourself professional. Очень важно, когда вы выходите в поисках клиентов, одевайтесь профессионально. If you go in a short pants and your shirt's open and not professional, how you can talk about the business that is about the billion-dollar business? Как вы можете в шортах и майке с открытой грудью выходить и рассказывать о многомиллиардном бизнесе? Very important for people who work in the cold market. Network is an investment in your business. Запомните, это очень важно для людей, которые работают на холодных рынках. Сетевая работа – это вклад в and ваш бизнес. And don't ask always to your company, you must give me book, you give me flyers, you give raw banners. Make it by yourself. You are an owner from your own business. Не надо все время дергать компанию. Ой, заплатите мне за книжки, за буклетики, за плакатики. Сделайте это сами. Вы же делаете инвестицию в свой собственный бизнес. If you give material to people, you can give something to them. Вы
Это очень важно. Материалы важны. Их нужно давать людям. Now, stop talking about problems. И давайте прекратим все время жаловаться на проблемы. Talking about solutions. Давайте посвятим время тому, чтобы обсуждать решения. That I want to see to you is a very big solution that you must stop to be afraid. The last line that I want to see to you is that you must stop to be afraid. И последний слайд, который я хочу вам показать, это что нужно прекратить бояться. I have this line yesterday from my dear friend Sami Argudande. Я получил этот слайд вчера от моего замечательного друга Сами Аргуданде. If you see, this is all things what has happened in the past on epidemics. Если вы посмотрите, это все цифры по различным эпидемиям, которые бывали в прошлом. Now look very good. I want to clear one thing. HIV, AIDS, in 1981, this take 5 months in Africa countries. Посмотрите очень внимательно. Это СПИД, 1981 год. The peak after the bottom, minus 17%. After 1 month, is again 3% more. Minus 2, and after 2 years, 36% more impact on the markets, plus than losing. Если вы посмотрите, здесь показана длительность в месяцах, пиковый спад рынков, потом что произошло в процентах через 1 месяц, потом через полгода и через 2 года. Что происходило с рынками? You see here in 2003 SARS. Здесь вы можете видеть данные по болезни SARS в 2003 году. Когда все было внизу, это длительность, да, когда все это происходило, было 2 месяца. Go down to minus 14%. If you see after 1 month plus 10%, after 6 months plus 30%, after 2 years plus 67%, more sales and impact on the markets. Но как вы видите, потом рынок идет снова на взрыв. What I want to say with this slide, people. The slide on this moment, what I let see to you, is they're now in the coronavirus period. Что я хочу сказать этим слайдом? Сейчас мы все находимся в этот период коронавируса. After a few months, everything stopped, and you go make 2-3 К сожалению, у меня Кристиан завис. Это только у меня или у всех? How you see? Christian, you were frozen. I said, now you must talk to everybody and bring them in your business. Вот сейчас как раз то самое время, когда нужно разговаривать со всеми и привлекать их в свой бизнес. It's not so difficult to do. На самом деле работать на холодном рынке не так уж и сложно. Out of your comfort zone. Hello? Все, что нужно, это выйти из своей зоны комфорта. So, this was my presentation. About cold, это была моя презентация. About cold market. I want to give you now the word to a man who is a specialist in
cryptocurrency, in all this type of market for social media. He's the man, how you must follow him, and this is Kestutis. I give the word now to you, my friend, because you are the real leader in the next presentation. И теперь я хотел бы предоставить слово человеку, который является буквально экспертом во всех сферах криптовалюты и социальных сетей. And I thank you and I see you soon later back. Thank you for following this presentation. When you have questions, you can send it in the chat. И благодарю вас за внимание к моей презентации и надеюсь на дальнейшие встречи. And I wish you very good luck in this period and believe me, on this period come only a better period. И я вам желаю удачи в этот период. И поверьте мне, после него нас ожидает только лучшее. Okay, good day friends, partners, colleagues and family. Let me check the sound and video. Please write a number from 1 to 5, where 5 is excellent. Добрый день, друзья, партнеры, коллеги, семья. Позвольте мне проверить звук и, пожалуйста, напишите число от 1 до 5, где 5 отлично. Okay. Okay, and my big thank you to Christian, my friend, great leader and expert in networking. He gave some great training. И я говорю большое спасибо Кристиану, который замечательный человек, тренер и профессионал в этой индустрии. И он дал очень-очень важные, хорошие советы для всех нас. Today I will present simple tricks of four effective work with cold contacts on social network. Сегодня я представляю простые фишки для эффективной работы с холодными контактами. We consider it as seminar for the starters. But for people who already work with cold market, there will be some great tips and tricks, how to improve it. Мы представляем это как стартовый тренинг для тех, которые хотят начинать работу с холодной рынкой, но будет много советов, психологии и всякого другого, что понадобится и для тех, которые уже ведут свою активную работу. Okay, I'm Kestutis Gudinas, I'm trainer MLM practitioner over 3 years. I picked up really simple recommendations and tips that will help you a lot. At the beginning, I will explain cold marketing psychology. It is easy to understand and very important to apply it when you start communication with strangers in the cold market. Then we will reach some practical tips. Я Кестутис Гудинас, тренер и практик MLM индустрии более 3 лет. Я выбрал действительно простые рекомендации и советы, которые вам очень помогут. Сначала я объясню психологию холодного маркетинга. Это легко понять и очень важно применять. И когда вы начинаете общаться с незнакомцами на холодном рынке, тогда мы дойдем на некоторых практических советов.
After today, you will share some tips and upload some video, so you will also be considered as trainer in this industry. После сегодняшнего дня вы тоже поставьте несколько видео или постов на вашей соцсети, и вы уже тоже будете тренерами этой индустрии. Please write down or make a photo of the following tasks you see in your screen. Our task is to make us better in marketing than we were yesterday. And I picked up some easy to do tasks that are very important in daily cold marketing. By doing it today, you will see how easy it is to grow your teams and business. Пожалуйста, запишите или сделайте фотографию следующего слайда, задачи, которых видите на экране. Наша задача сделать всех нас лучше в маркетинге, лучше, чем мы были вчера. Я подобрал несколько простых для выполнения задач, которые очень важны в ежедневном холодном маркетинге. Сделав это сегодня, вы увидите, как легко вырастить свою команду и бизнес. So, download Facebook Messenger and WhatsApp. If you don't have them yet, post today on your Facebook wall something that you like about today's seminars. It can be from me, it can be from Christian, it can be from someone else. Okay? Or you can also write, post some story of what experience you picked up in networking. So when you post it, send me a link to your post, send me a link to my Messenger and my WhatsApp. Друзья, загрузите себе Facebook Messenger, WhatsApp, если этих у вас пока нету, и опубликуйте сегодня на своей Facebook стене. И что вам понравилось из этого тренинга? Это может быть из моей части, из Кристиана или из кого-то другого. Или вы можете написать историю, поделиться своей историей, где и что вы научились, строя сети. Хорошо? Вот такая задача на сегодняшний день. И когда вы это сделаете, хэштег или поставьте мое имя там же, да, и пришлите мне ссылку на ваше сообщение, на мой мессенджер и мой WhatsApp. Вот такие простые практические задачи. Okay, I also promise to react as well and recognize you for doing it and give you some extra very special tips. Try to do this post attractive so your friends would interact with you and so your friends would start putting you likes and commenting what you shared. Постарайтесь сделать это привлекательно, так что ваши друзья начали кликнуть лайки и комментировать ваш пост, да, вот там какой-то ценностью поделитесь. Okay, why I chose tasks like this? Because this way we build interactions and original, authentic content, and we attract more and more people to our social networking.
Зачем я побрал такие задачи? Потому что так мы создаем уникальный, новый и каждый раз вот интересный контент для соцсетей. After the task, I want to be sure that you still prefer learning better than just sitting at home with your husband and kids. Show me your motivation writing from 5 to 10 in chats. После вот задачи, которую я вам подал, я хочу быть еще уверен, что вы еще предпочитаете учиться лучше, чем просто сидеть дома с женой, мужем, детьми. Покажите мне свою мотивацию, поставьте число от 5 до 10 в чатах. Because of coronavirus, you are going to be quarantined, but you have a choice. Do you A, quarantine with your wife and child, or B? B. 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 Теперь ты должен сидеть на карантине, но у тебя есть два варианта. Вариант А – сидеть в карантине с женой и детьми. Вариант Б – Б. Б. Вариант Б. Good. I got the quick answer that you are motivated and stay on this training. We must understand that cold marketing is the best tool that helps to expand your business limitless. Hot market is small market. Okay. Warm market is a people you know in person, in real life. And cold market are all the rest of over 7 billion people. And we must this is huge. Хорошо, я получил быстрые ответы, что вы мотивированы остаться на этом тренинге. Мы должны понимать, что холодный маркетинг – лучший инструмент, который помогает расширять ваш бизнес. Горячий рынок маленький. Теплый рынок – это люди, которых вы знаете лично. Холодный рынок – это все остальные более 7 миллиардов человек. И мы просто должны воспользоваться этим огромным рынком и потенциалом. First of all, it's all in our psychology and our readiness that matters a lot. We must learn to start bringing value to strangers, converting strangers to friends, and then converting friends to family. Прежде всего, наша психология и наша подготовленность имеет большое значение. Мы должны научиться приносить пользу незнакомцам, превращать незнакомцев в друзей и затем уже друзей превращать в семью. You must find a reason for a person to stay in contact with you, even if never in life he would buy anything from you. Вы должны найти что-то, за что человек останется с вами, несмотря на того, купит ли он что-то из вас в жизни или не купит.
Remember, this is process that takes time and cutting edges do not work at all. In cold marketing relationship and in nature, from ice cold to hot takes an average 3-6 months. I also tried to cut every single corner on my way and still often I can't resist it. But every single time when I speed and I speed too much, I feel how I damage the relationship. In many times those relationships are lost for all. Помните, что этот процесс требует времени, а превышение скорости не работает вообще. В холодных маркетинговых отношениях и в природе от холодного до горячего часто занимает, ну, в среднем 3 до 6 месяцев. Я также пытался повышать намного скорость на своем пути и все еще часто не могу от этого удержаться. Но каждый раз, когда скорость слишком высока, мы просто вредим отношениям. Мы теряем их навсегда. This means the mistakes was in not creating value, but just thinking of cheap. Не стараясь просто стараясь продать и делая вот то, смотря на свои нужды. Mistakes do not break us. It makes us stronger. Even with many mistakes on the way, I managed to get in one MLM company among 100 top leaders out of more than 500,000 active partners, and I'm still not far the perfect in this industry. So trust in yourself and be happy doing something new. It's worth learning and applying. No matter, we do mistakes on the way. Ошибки нас не ломают, они делают нас сильнее. Несмотря ни на многочисленные ошибки, мне удалось попасть в одной MLM-компании среди 100 топ-лидеров из более 500,000 активных партнеров. И я далеко не идеален в этой индустрии. Так что верьте в себе и будьте счастливые, делая что-то новое. Стоит и выгодно учиться и применять, несмотря на то, что мы делаем много ошибок. I say it because people sometimes think that only perfect people succeed. But as you see, I'm not perfect. Okay, I did all the mistakes most of people do. И я это говорю, потому что люди часто думают, что только идеальные могут быть удачниками в индустрии. А это не так. Я прошел все ошибки в этой индустрии, и я просто делюсь своим опытом. So how cold is cold marketing? And the answer is, it's really cold. Imagine winter, heavy snow, minus 60 degrees, and two people meet and start talking, not even well seeing each other. The guy says to woman he meets in this cold, windy place, "Hi girl,
I know I'm the best for you. Let's have sex together right now. We will have nice baby and we will live long and happy life together. Would you like to start now or after 10 minutes? Насколько холодный маркетинг? И ответ очень холодный. Представьте себя зиму, сильный снег, минус 60 градусов, и два человека встречаются и начинают говорить, даже не видя друг друга. Парень говорит женщине, с которой встречается в этом холодном месте: «Привет, девочка, я знаю, что я лучше для тебя, давай займемся сексом прямо сейчас, у нас будет хороший ребенок, и мы будем жить долго и счастливо вместе. Хотите начать сейчас или через 10 минут?» Okay, it was a little exaggerated parody. But imagine yourself in this situation. Is it attractive? And the answer is not really. But does it still have some chance? And the answer is yes. But even with this, remember, when we say, join my business, people will remember how you made them feel and how attractive is what you do. And they will think, can I do it? Is it worth it? Хорошо, это была немного преувеличенная пародия. Говорим, присоединяйтесь к моему бизнесу, люди будут помнить, как вы заставили их чувствовать, насколько привлекательно то, что вы делаете, и они будут думать, могу ли я так делать и стоит ли оно этого. We could give many more examples if we had more time, but best way if you imagine yourself in others' shoes and think how you would feel. Хорошо, мы могли подать много других разных показов, как это работает, как примеры в холодном маркетинге, но самое лучшее, чтобы вы начали думать, начали поставлять себя в сапоги другого человека и думать из его стороны. Understand and feel the pain that people have, and it will be much easier for you to build relationships. It's never been so easy to reach people and get their attention as it is now. People stay at home and they worry of their future and of how they will live later. If nothing will change fast, many of people, they will be actively looking how to earn for a living. So you must be the one they would remember and would want to ask, what exactly do you do and how does it work? Поймите и почувствуйте боль, которую испытывают люди, и вам будет намного легче строить отношения в сетевом. Никогда не было так легко добраться до людей, привлечь их внимание и время, как сейчас. Люди остаются дома и просто беспокоятся о своем будущем, о том, как они будут жить.
Если ничего не изменится быстро, много новых людей будут активно искать, как зарабатывать на жизнь. И вы должны быть тем, кого они запомнят и захотят спросить, что именно вы делаете и как это работает. So your task is not to sell online, but to attract to you, to give a reason to come to you. This is attraction marketing. Так ваша задача не продавать онлайн. Ваша задача притягивать людей к себе и делать это как маркетингом привлечения. And stay positive. Be ready to reach others and show that you care. This is life. Everything happens. So let's continue. I didn't want to leave you without some great tips I brought to this seminar. Хорошо, друзья, вот всякое случается. Мы в живом эфире и не хотел закончить. Прежде я передал вам некоторые конкретные фишки, как построивать свои соцсети, свои каналы, ну, будем говорить про Facebook. Now, after you have some psychology readiness, very important tips for cold marketing. This is powerful technology that has provided itself very well in reality. It's proved itself very well in reality. So, first, what you start from when you come with the thinking of building cold marketing in your Facebook, you clean the Facebook from networking and from business. Okay, your page must be clean. And this is very important for people who are already doing it and sharing a lot of business content. And also, you have to meet in your Facebook room as in your house with a business look. So you can see in the slide the example of how you put a business look, okay, and some examples of, I don't know, that what they want to say with it, okay, but it wouldn't work for cold marketing. После того, как получили психологические советы, теперь очень важно для холодного маркетинга советы и фишки. И это мощная технология, которая очень хорошо зарекомендовала себя в реальности. И очистите, вот просто вздумайтесь про холодный маркетинг на своей Facebook странице, и вам надо очистить эту страницу и от всяких продажных и бизнес-сообщений, которых вы уже там оставили в прошлом. И ваша страница в Фейсбуке должна быть чистой для лучшего начала. И когда вы встречаете людей, вы должны посмотреть, как вы выглядите на Фейсбуке. Вы должны встречать с бизнес-профилем. Да? Так вы видите на слайдах примеры, где, ну, вот пример бизнеса и пример не знаю чего. Think in about Facebook as about the house of Mark Zuckerberg, who wants not just to earn from you, from your business, but also he wants to keep
your content relevant to a lot of people. Так просто думайте про Facebook как про дом Марка Зюкерберга, где вы приходите, он не только хочет зарабатывать на то, что вы там постите, да, но он тоже хочет, чтобы то, что вы выставляете, что это было привлекательно для Facebook аудитории. Only after your Facebook page is clean, start step number two. Start reaching and greeting everyone who celebrates their birthdays. You can greet most of the people the day of their birthday, and some people you can leave and greet the next day. Your greetings must be authentic. They must be adjusted to that person whom you greet. And when you put a message, use hashtag and hashtag the name of the person. At the same time, when you greet on Facebook, send them a greetings on Messenger and WhatsApp if you have the number. And on Messengers, use voice messages more and more often. Let people hear your voice, your tone, and feel the emotions. So when you post, do not add any other business extensions. So happy birthday and come and let's talk about business. No, just a pure clean greeting. This helps you to break Facebook's firewall, which limits the visibility of your profile. Так, только после того, как ваша страница в Фейсбуке будет чистой, начинайте шаг номер два. Начинайте поздравлять всех, которые празднуют свои дни рождения. Вы можете поздравлять некоторых на следующий день, оставить некоторых, но большинство на их день рождения. И ваши приветствия должны быть оригинальными, адаптированы к этому человеку, и не забудьте хэштег вот подключить этого человека на сообщение, и тоже отправляйте поздравления с днем рождения и из мессенджера, и из WhatsApp. Используйте там голосовые сообщения. Пусть люди, которых вы поздравляете, услышат ваш голос, тон, почувствуют ваши эмоции. И не добавляйте там никакого расширения про бизнеса. Не пишите там «С днем рождения тебя» и «Давай встретимся, поговорим про бизнес». Нет, чисто, чистые поздравления. Это поможет вам обойти Facebook, называемый firewall, да, к стену, которая прекращает ваше, для других видит ваши сообщения в Фейсбуке, да, прекращает видит то, что вы делаете. Remember, there are 2 billion people in Facebook, so you will never run out of contacts, even if you send no money to Facebook. Вспомните, что там 2 миллиарда людей, да, на Фейсбуке. Вы никогда, у вас никогда не закончатся контакты, но вы должны себя вести так, чтобы ваш профиль был виден, он не был блокированным Фейсбуком, да? Так вот, там должна быть чистая коммуникация без ссылок и прямых призывов на бизнес. As I said, Facebook algorithms understand your intention of reaching people. So if they feel you want to sell using paid ads, using not paid ads, they block you.
И так и просто надо понимать, что Facebook понимает, понимает ваши интенции, да, и что вы делаете. И если вы занимаетесь коммерцией без платных реклам на Фейсбуке, Фейсбук просто вас блокирует, и ваша активность становится невидимой для других. Use Facebook groups to find kind of people you like and want to do business with. Expand your Facebook friends every day. Change new to non-active. So you can find posts that you like in different groups and see who left likes and comments. When you see likes and comments and you see posts that you like, you can call those people because that's the type of people you want to be in friends with you. So they interact with the content. Используйте Facebook группы, чтобы там подключиться и чтобы там найти новых людей для себя, которые вам нравятся и которые, с которыми вы хотите иметь дело. Расширяйте своих друзей в Facebook каждый день и меняйте новых приглашенных на неактивных. Некоторых отключаете, других подключаете. И вы можете найти привлекательные сообщения, да, в Фейсбуке и смотрите, кто там оставляет комментарии, оставляет лайки, сердечки ставит, потому что это люди, которые интерактивны на Фейсбуке. И таких людей вы хотите иметь у себя. Okay. Start building content that would be bringing value to your friends. Minimum 2-3 posts every day. And the best time to post is when people are looking for some new content. So best time is when your audience, when your people in Facebook, when they wake up. Next best time is before the lunch begins. And the third best time is before they go to sleep. And you must think not about yourself, you must think about people whom you try to write, because they might be in different time zone, and you must think of it. И начните создавать контент, который принесет пользу вашим друзьям, минимум 2-3 сообщения каждый день. И надо думать, да, когда ваши люди, которые у вас подключились в Фейсбуке, когда они пробуждаются, это первое время, когда они включат Фейсбук и смотрят за контентом, потом перед своим обедом и перед сном. Это три самые лучшие времени, когда выставлять контент. И вы должны понимать, что вы можете быть в разном времени, чем ваши подписчики, так надо вам думать про в каком, когда выставлять эти, когда ваши люди будут пересматривать, да, вы выставляете по их времени. Да, и постарайтесь получить как можно больше лайков и взаимодействия, так как это увеличивает видимость вашего профиля. Вспомните правила про кофе. Okay, this cup of coffee. Okay, English. Remember this cup of coffee and how we build our content. The content
must take the major part. 70-80% of what we write is content in the Facebook. Okay? So 70-80% of your attention goes to content. Next 10-20% goes for you to interact with everyone who puts you likes, comments. You go from those likes and comments to private messaging. Yes, you go into private conversation to those people, and of course also you react and you try by answering and giving more engaging questions, you try to get more and more people to keep commenting your posts. Вспомните это правило этой чашки кофе. 70-80% должно быть не деловые сообщения. 70-80% должно быть чего-то, чем вы привлекаете людей, но там ничего про бизнес, ничего про прямых продаж. 10-20% своего внимания вы включаете на комментарии и на тех людей, которые поставляют вам лайки, которые делятся вашим контентом. Вы идете уже с этими людьми на персональную общение в мессенджере. Да, вы переведете эти все комментарии, все на персональное общение, а там продолжаете тоже поставлять вопросы и дальше говорить с людьми, на каждый лайк и на каждый комментарий отвечаете. Это очень важно, потому что увеличение активности расширяет, насколько вы будете видны. Okay, so Facebook groups, your business must transition to Facebook groups. And even in Facebook groups, the best working is storytelling. Not direct sales, not direct post about business, but storytelling, what's happening in it, what's happening in life, when you do this business and you do this kind of activity. Так, бизнес, вся бизнес activities должна перейти на бизнес-группы, на командные бизнес-группы. И там тоже не должно быть слишком много прямых продаж. Продажи даже в группах ведется через рассказы и деление всякими историями, которые случаются в жизни, когда вы делаете бизнес. Okay, so train people to overcome fear and objections. Recognize them for their progress. Marketing starting from cold marketing is fun. Let's help each other to make life easier until we and our partners can say 3 years to questions. Is it for me? Can I do it? Is it worth it? And never be afraid to ask once again, what's your biggest concern left? Take a stress out of your partners. Remember, we all have fears. Fear is not bad. It means we think of something new and we are excited. We might do something new and different. Так, учтите людей преодолевать страх и возражения, отказы, призвание их, призывайте их на прогресс.
Маркетинг, начиная с холодного маркетинга, это весело, должно так быть. И давайте поможем друг другу, и пока мы, а потом наши партнеры не ответим все на эти три вопроса. Да, это для меня должно быть да. Могу ли я это сделать? Должно быть да. И стоит ли оно того? Тоже да. И никогда не бойтесь спросить своих людей, какая самая большая неуверенность осталась. Успокойте себя и своих партнеров. Помните, у всех нас есть страхи. Страх – это неплохо. Это значит, что мы думаем об этом, что мы рады, что можем сделать что-то другое, что-то новое. Okay, so always be ready to start and do something new. Всегда будьте готовыми сделать что-то новое. Okay, so now I just remind you about the tasks I gave you. So I hope you took the photo. We have a great chance to stay in touch and start practicing those rules and taking more on the way. Best time to start applying new knowledge is now. Теперь позвольте мне напомнить о задачах, которых я дал уже в начале, и надеюсь, что вы сфоткали или написали. Это поможет нам остаться в контакте и начинать практиковать. А лучшее время, чтобы начать применять новые знания, это сейчас. With this said, I thank you for your time, much information for one day, and a lot more we can learn in future. I will pass word to Alexey Sukhodolov, the board member, and remember, there's no limits of what you can do. Go and grow Skyway. Sky Bolt Community. Sorry, have to get used to it. Good luck. Я благодарю всех вас за ваше время. Много информации за один день. Многое другое мы можем еще укрепить в будущем. И я передаю слово Алексею Сухадоеву, член правления. И вспомните, нет предметов, что мы можем сделать, идите и развивайте SkyBolt.Всем. Здравствуйте, дорогие друзья, партнеры. Напишите, пожалуйста, как меня видно. Good afternoon, dear friends. Как слышно. Please tell me whether you see me well, whether you hear me well. Я, пожалуй, не буду